Ребята, всем привет! В этом ролике хочу поделиться с вами разными новыми вещами. Все то, что я делал за это время, пока не виделись, пока не слышались. Но первым делом хочу показать вам свою крутяцкую обновку. Новинка это гриндер. Новый гриндер, ребята, я купил себе, наконец-то приобрел. Тот старый ушел тоже в хорошие руки, хорошему новому хозяину. Это гриндер GR2915 от Рустама Сафиуллина с набережных Челнов. Отлично сделан. Лента 915 миллиметров. 4 ролика здесь. В общем, они там доработали. Раньше, по-моему, у них 2 было. 1,5 киловаттный трехфазный электродвигатель. Стол огромный. Если так посмотреть, ну, не знаю, 30, по-моему, насколько там, 15 что ли идет. В общем, большой и мощный, до такой степени мощный, что закрепить пришлось его на именно сквозные болты. Боялся, он от меня убежит во время работы. Или улетит, как самолет. В общем, очень рад я этой покупке, этому приобретению. Единственное, осталось здесь все вот это вот, хочу закрыть, пылесборник какой-то придумать, что ли. Ну, здесь понятно, поставлю емкость. А все остальное тоже надо как-то прикрыть, потому что на стенах, вот на, видите, на одежде все это пыль оседает. Но это в будущем. Главное, что он у меня есть, и главное, чтобы он работал долго и счастливо. Ну, еще одно новое, как бы, ну, не так совсем новое, но раньше я в таком объеме не стабилизировал. В общем, сделал себе брусочки. Брусочки выписал, в общем, уже в сухие, но обычные, скажем так, бруски карельской березы. Выписал у Антона Кресламова, кто ВКонтакте, он, по-моему, известный многим. Очень хорошего качества пришли. И выписал состав для стабилизации. Это Унификс с лесопилки Юркова. Здесь я взял 2 литра, но уже практически все закончилось. Состабилизировал обычным, как сказать, набором для консервирования карельскую березу. Вот такого. Вот, очень красивые получились они. Так не передать, ну да, кто в курсе, что через камеру это все не передается, а на самом деле очень красиво получилось. И главное, очень хорошо пропиталось все. Я не думал, что береза настолько в себя может впитать, ну, довольно-таки плотный материал, но однако впиталось все это. Здесь 12 брусков, до этого я еще делал, по-моему, было до этого 3 бруска было, да, общее 15 карелки. И еще кап тополя, который у меня уже высох, я его тоже параллельно стабилизирую. Вот. Это будет использоваться для моих будущих поделках. Даже есть уже один насаженный. Этот человек принес просто мне на реставрацию. Клинок не мой. Они рукоять поломали. Я решил насадить на нее, попробовать эту карелку. Распилив, я уже увидел, что вот насколько глубоко пропитка. Ну и, конечно, куда без них. Вот такие 2 ножичка готовые есть. На них уже есть хозяева свои. Это старый 65Г здесь. Она слегка протравлена. Соскучился я по ручному сатину и решил на этом ноже навести этот ручной сатин. Или время было просто лишнее. Здесь тоже ясень, был один брусок ясени. И решил его простабилизировать. И, между прочим, тоже очень хорошо получилось. Вот. Оно больше не мой. Больше литой, покупной. Вот такой вот ножик. И еще один тоже. Один человек, одна девушка решила своему мужу подарить. Очень хороший подарок. Мужу, я надеюсь, понравится. Здесь 95Х18. Нержавейка на больстере. Проставки тоже нержавейка. А это вот дерево, с которым я первый раз имею дело. Это Лайсвуд. Очень красивая текстура у Лайсвуда. Откуда он мне достался? Мне при приобретении состава для стабилизации, вообще у лесопилки Юркова они всегда ложат подарки. И когда я состав для стабилизации приобретал, они положили 2 бруска Лайсвуда. Вот еще один Лайсвуд. Довольно плотное дерево. Стабилизировать его я не стану. Вот такие вот красивые у него
текстуры. И решил реализовать этот лейс вот на этом ноже. Такой вот ножичек. Ну, еще к нему ножны тоже приделал. Скобурные кнопки я освоил недавно. Поэтому решил и в этот раз тоже сделать скобурной кнопкой подвес. Вот такой свободный подвес. Один только. И кожа натуральная. Вот. Надеюсь, понравится. Такие дела. Всем спасибо за просмотр. Всем, кто со мной вместе порадовался моему инструменту новому, моему гриндеру, тоже спасибо. Я в группе, ВКонтакте, в своей группе уже хвастался. Кстати, вступайте, ссылки будут все внизу. Могу оставить даже ссылки, скажем, на ту же горелку, на тот состав для стабилизации, потому что единственное, наверное, то, что я вот несколько составов перепробовал, но остановился именно на унификсе. Я оставлю страницу Рустама Сафиуллина, который делает гриндеры. Пускай будет небольшой рекламой. Все. Всем спасибо. Всем пока. До встречи.